плакат Кучмы, там, с обещаниями, со всем остальным, правильный там закадровый текст. А рядом с плакатом вот такими буквами написано. Меня подвозит какой-то частник, таксист, и мы с ним разговариваем, он говорит, слушай, а ты где работаешь? Я говорю, на радио. Он говорит, то-то лицо знакомое. Что? Леонтьева? Да она стерва, она вообще не умеет страдать. Света, они тебе завидуют. На тебя готовят Госдеп к какой-то большой должности? Конечно. Кто бы мог подумать, что из Иры Геращенко получится политик. И он начинает петь, и мы слышим, что в эфире звучат слова, а нам похуй, похуй. Но эта песня, там в первых строчках поется, не сойтись нам с эпохою, эпохою, эпохою. Но мне больше всего убивают, что какие-то важные события страны я могу пропустить в телевизионном формате, если я посмотрела только телевизор, потому что это не факт, что они о них расскажут. И вот это меня прям как-то вообще так напрягает. Бо об'єктивність – це подання всіх значущих точок зору. І от слово «значущість» зникає, і всі вважають, що об'єктивність – це дві точки зору, така магічна формула. Это прекрасная штука для решения коррупционных задач. В строительном магазине меня в отделе унитазов увидел человек, а мы с женой выбираем. Он говорит, а можно с вами сфотаться? Я говорю, ну давайте хотя бы в гвозди перейдем. Ну, такая популярность мне нравится. Как гражданин этого города я очень хочу, чтобы в нем что-то поменялось. Причем поменялось к лучшему, потому что я здесь живу, это мой дом. Хочется уже менять эту страну и брать на себя ответственность. Вот сейчас я абсолютно счастлива. Вот сегодня. Сидя у экранов, присоединяйтесь. Веселее праздник, где еще найдешь? С лучшими друзьями в Новый год встречайтесь. Помните его, как встретишь, так и проведешь. Длинный стрелок, бессмертный, нас полночи ведет. Вам особое приглашение встретить с нами Новый год. И уволить некого.